Друзья, слава Иисусу Христу! Доброго ранку! Доброго ранку! Господь благий, Господь царюе! Мы всегда радуемся, что Бог позволяет нам будто разум с вами, с самого ранку, так. поклоняться Богу, прославлять. Я дуже ради что мы разум с моим слава. другом, с пастором Николаем да, Николаевичем. Да, да. На жаль, не так часто у нас получается разум, потому что так мы дуже загружены в пратью. И когда вот мы разум... Для нас это свято. Так что, Николай Николаевич, дякую тебе за твою посвяту, за твое служение. У нас будет хорошая песня, песня о поклонении. Это особенная песня украинской мовой. Николай Николаевич будет петь, может я буду помогать ему, может чуть-чуть буду мешать, ну как получится. Но суть в том, что мы вот сейчас на протяжении практически три месяца, можно сказать, с серпня, Серпен, месяц вересень, Жовтен, и часть будет и Листопад, мы, или Листопад, мы будем говорить о Дня благодарения, День Подяки, и будем прославлять нашего Господа. Очень важно в нашем сердце, чтобы всегда были слова да. благодарности. Да, Но да, то, да, что да. я хотел подчеркнуть, что если нет жажды по Богу, нет жажды по по нет жажда э, быть посвящен Богу, то очень тяжко вот благодарство. Мы, мы будем петь, что душа наша жажда Тебя, я полон прагну до потоки, так так мы мы жаждем Тебя и и Прага по Тебе. Поэтому очень важно, очень важно родные мои, любимые, чтобы у нас всегда была жажда, жажда так, по Слову Божьему. Мы можем терять <coughs> жажду по Слову Божьему, жажду молиться жажду служить, жажду быть благословением для других людей, и но ну, жажда всегда любить Бога. И если мы любим Бога, то естественно мы способны э, любить э, людей. Когда это в нашем сердце есть, то легко подяковать Богу за все. Дякую Богу за за обстоятельства, в которых мы оказались, за да, Богу, за людей, которые да, нас да, окружают. Аминь, да, Потом слава я слава. бы хотел вот прямо сейчас, вот зараз, как мы говорим украинской мове, чтобы ну, мы поклонились нашему Богу, прославляли Его, приносили нашу хвалу, нашу подяку за его доброту так, и милосердие. Дуже-дуже да, вот меня завжди надыхает, что милосердие его обновилось. Милость его. Да, да, с самого Иисус. утра вот мы просыпаемся, его милость. И я не знаю, что вы почуваете, но после перелета, после того, как происходит что-то ну, у нас ужасное в Харькове, и свет у нас есть в наших домах, то я вот зажди вот просыпаюсь и говорю, дякую тебе, Боже, что есть светло у нас. Так, вот, да, Иисуса, это, да. это открываем краник, а там вода есть, газ, тепло. Поэтому, возможно, вы с других мест смотрите нас. Научитесь дякувать за то, что мы маем. Не то, что мы будем маты. Бо, дуже часто мы хотим мать. может машину получить, может дом получить, может. И мы забываем, дякую Бог за то, что мы имеем. Поэтому я бы это хотел подчеркнуть, любимые мои, родные мои, чтобы мы научились дяковать за то, что мы имеем. Мы всегда хотим что-то больше, хотим что-то лучше. Но никогда не забудьте, пожалуйста, благодарить за то, что Бог подарил вам, за то, да, что мы имеем Иисус, сейчас. Прямо сейчас я хочу, чтобы да. мы поклонились нашему Богу. Отец, да, я да, так благодарен за этот и родковый почитаем. час. Я благодарю Господа моего брата я Николая Господь. за то, что Ты мы вместе пастор, годы уже служим, время, распространяем Твое Господь, царство, Господь. И во время Господь, войны он здесь, Господь. Да, он мог и уехать и с Украины, но остался здесь, служить Тебе, служить народу Украины. Поэтому я настолько благодарен я Тебе. Господь, я благодарен за Павла, который сейчас снимает такую молитву, за его посвященность, за его верность. Он мог уехать с Украины, но он здесь, Господь, с семьей, с детьми здесь. Я так благодарю. Я благодарю за каждого, кто сейчас подключился к этому эфиру, и позже будут подключаться. Я благодарю, что мы вместе можем поклоняться Тебе. Я благодарю Господь, что Ты с нами, ты, ты не залышим нас, ты, ты, ты чуешь наши молитвы, Ты відповідаєш наши молитвы. Мы каемся, вся слава належит Тоби, вся хвала належит Тоби. Ты один достой славы, а Ты один достой хвалы и поклонения, Господи. Мы благодарны, что. Україна є, ми благодарні, що Україна буде. Ми дякуємо за хлопців, дівчат, які обороняють нашу землю. Ми дякуємо. что победа в Тобі, и мы верим в парамогу. и мы знаем, что мы разу будем святковать Парамогу. Боже, дай нам завжди жажду по Тебе, дай нам жажду по Слову Твоему, чтобы завжди у нас было сердца благодарны. Мы это попросили Отец во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Ну что, пастор? И перед тем, как, друзья мои, я буду вместе с моим пастором петь песню сегодня в этот ранковый час, я хочу напомнить всем нам слова Давида. Он написал чудесные слова в Псалме 41, как лань желает потоком воды, так желает душа к тебе, Боже. Почему именно он такие слова сказал? Потому что Давид, если смотреть на жизнь Давида, она была слож, сложной, может быть, даже сложнее, чем мы даже да. проходим. Да. У него очень было много врагов. Царь преследовал его, филистимляне ненавидели его, в доме у него было там, непонятные вещи. Mm. Но почему он это говорил? Если в твоем и в моем сердце нет жажды по Богу, значит, что-то в нашей жизни mm. неправильно. Почему так Давид говорил? Потому что он понимал, что вся его жизнь... Процветание, успех, достаток, а. в будущем, чтобы царем стать, мудрость, отношения, защита, охрана, все находилось в Господе, а. Боге, которого он всегда искал. И поэтому очень важно сегодня с раннего утра проверить, насколько ты ищешь Бога, ты хочешь быть свободным ты хочешь быть счастливым, угу. ты хочешь быть успешным, процветающим, ты хочешь, чтобы твое сердце было полно мира, покоя, ни страха, ни тревоги, ни волнений, угу. ни переживаний, то очень важно искать и жаждать Бога, потому Аллилуйя. что источником мира является только Он один. Аминь. И только перед тем, как вот эту передачу снимать в это утро, я читал Слово Божье. И когда Иисус Христос воскрес из мертвых, угу. а ученики из страха... Были заперты mm -hmm. от иудеев, потому что они думали, что если Христа распяли учителя, yeah, yeah. значит придут и за ними. Может быть, ты сегодня тоже заперты в uh -huh. страхе. Uh -huh. страх. Страх. Uh -huh. Не обязательно замки. Mm -hmm. Есть замки страха внутренние, uh -huh. которые не дают человеку счастливо чувствовать себя, ощущать себя свободным, э покое. И поэтому, куда пришел Иисус, все заперто. Но Он пришел посреди стал и говорит мир. Что yeah. я сегодня говорю тебе, родной, в это утро? Если ты в страхе, то Иисус сегодня говорит, мир тебе, брат мой, сестра моя. И не смущайтесь, ибо я победил этот мир. Аллилуйя. Аминь. И поэтому очень важно сознавать, что вся наша жизнь и счастье, и свобода, и Украины счастье зависит только Аминь. от Бога. Так. А от нас с тобой, дорогой брат, не сидеть там, не роптать, не сомневаться, так, так, не так, гневаться, так. не раздражаться, слушай новости. Вся наша жизнь... За, и счастье страны зависит от твоей Аминь. и моей молитвы, потому что Писание говорит, Бог говорит искал я человека, и сегодня он в Украине mm. ищет. Сегодня где ты там находишь, я не знаю. Мы находимся в Харькове сегодня в это утро. И он тут, в Харькове, тоже ищет. Может, сейчас в студии у нас угу. ищет, кто бы стал пролом за так. нашу страну. Мы приняли решение с пастором стать пролом за нашу страну. Так. Стать защитой, стать теми людьми, угу. через которые Бог хочет действовать. И сливать Духа Святого, чтобы все эти вражеские угу. полчища, одержимые бесами, просто страхи и паники убирали с нашей страны. Так. Аминь. Аминь. Пастор, ты готов? Готов. Теперь. Ты готов поклоняться? Поклоняйся вместе oh, с нами. О, Аллилуйя. Потому что Давид был сладкий певец Господа. <сёк> Аллилуйя. Я... देश यादा Я бажаю сказати то, що сказати, я люблю, що я так, що я так тебе. що я так люблю тебе, Ісус, Щирим серцем тебе, кохаю Божиття. school обожаю, что близко что я так люблю. Сказати, що я так, я так люблю, люблю тебе, тебе. Допоможи мені, що серцем тебе, кохаю Божиття. Что я так люблю Тебя, слава, слава, Вся слава тебе. О, Господь. О Господь, мы так благодарны Тебе, Дякую, что Ты всегда Иисус. рядом с нами, Господь. Балатум. Мы молимся за всех наших друзей, братьев, сестер, которые смотрят эту передачу. Мы молимся, чтобы если они проходят жизненные трудности, где-то может быть в отчаянии, кто-то потерял родных, близких, кто-то потерял мужа, сына, брата, сестру. Мы не знаем, через что О, они сегодня проходят, но мы просим тебя, Иисус, принеси твой божественный мир и твое утешение. Согрей каждое сердце, Господь, которое может быть сейчас наполнено ненавистью об утрате гневом, может да. быть, расстройством, ужасами, переживаниями, да. может быть, сомнениями, может быть, ропотом, недовольством, но мы просим Тебя, чтобы Ты принес утешение каждому сердцу, принес Твой мир, Твой покой и уверенность, что все мы дети Божии в Твоих любящих руках. Молимся, Господь, чтобы Ты помог пройти Бросим. каждому через эти трудности, через эти жизненные ситуации, обстоятельства, чтобы никто не сломался. Чтобы никто не с, не сошел с дороги, чтобы никто не разочаровался, не пустил руки, не впал в уныние в отчаяние. Но поддержи, но укрепи, как можешь сделать только ты, так. Дух Святой. Ты ведь утешительный, так, ты наш ходатай, ты наш помощник, ты наш добрый любящий пастор, Господи. Благослови каждый день сегодняшний, благослови это утро, пусть благослови. будет начинаться слава Твоя, Украину благослови, принеси мир Божий на Украину. Все да. эти договоры, все эти замыслы, которые направлены против нашей страны, посрами Господь, принеси Твое решение, дай победу Украине, Во имя дай победу Иисуса. нашему народу, дай глубокое покаяние нашему да. народу, издай духа Бога искания. Каждое так. сердце, Господь, и помоги нашему народу осознать, что спасение, свобода, жизнь, Господи, мир, благословение все в Тебе, так, Господь. Так. И поэтому мы просим Тебя, все останови тебе. эту несправедливую все войну. Тебя. Пусть эти полчища убираются прочь нашей так. земли, покажи силу Твою, славу. Имя мы молимся, потому что мы верим, что Ты Бог так. человеколюбивый, так. Ты милосердный, Ты много, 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 много милостивый Бог, Ты Бог Аллилуйя. благословляющий, Ты Бог несущий жизнь. Господь, и поэтому все гордое, все надмены, все это со стороны России, которое пришло человеческое, наглые, посрами и убей, имей, и прославься ты, дай победу вооруженным силам, Господь, дай им стойкость и мужество стоять за нашу землю, Господь во имя Иисуса Христа. Благослови все наши пути сегодня. Благослови все наши планы сегодня. Дай нам мудрость и понимание решений в жизненных вопросах. И пусть твоя рука будет над нами во имя Иисуса Христа. Аминь. -а -а Аминь. -а -а а Друзья, <coughs> скажем зараз славетную молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, та Святого Духа. Like hey, Buddha's name, Arbi.